Меня зовут Сурин Максим. Меня зовут Кахно Виктор. Меня зовут Мирхаят Дени. И мы представляем команду Mavericks. На конкурсе Solve for Tomorrow от Samsung 2021 мы представляли проект, который заключался в каске для незрячих. Эта каска, она имела встроенную сверточную нейронную сеть. Эта нейронная сеть могла распознавать все объекты вокруг по их типам и также определяла местоположение каждого из объектов. Она могла различать людей, автобусы, автомобили, поезды, дорожные знаки, светофоры и так далее. И она давала аудиоподсказки человеку, незрячему человеку в наушнике. То бишь, изначально это были подсказки по типу «человек спереди от вас», «автобус слева», «автобус справа», «автомобиль спереди». На данный момент мы этот проект усовершенствовали, то есть теперь она дает более конкретные подсказки, где точно находится проект с помощью щелчков с 3D-звуком. То есть щелчок происходит у человека в наушниках непосредственно в том месте, где находится объект. И также от тональности щелчков зависит то, какой объект видит человек. То есть у автомобилей, у людей, у поездов, у всех различная тональность щелчков. Авторами идеи были я, Кахно Виктор, и Нам Дмитрий. Нам Дмитрий — это выпускник НИШ ФМН города Талдыкурган. В прошлом году он выпустился, он участвовал также с нами на конкурсе от Samsung Solve for Tomorrow. Также мы работали в составе команды из 10 человек, в составе которых с нами сейчас остались Дени Мирхаят, Сурин Максим, это нынешние ученики 12 D-класса. Суть проекта заключается в том, чтобы помогать незрячим людям ориентироваться на улицах и общественных пространствах, сделать их полностью независимыми от различных вспомогательных средств для ориентации, то бишь собаки-проводники, люди-проводники и так далее. Мы на самом деле проект уже ведем год, и за это время мы участвовали в конкурсе от Samsung Solve for Tomorrow, участвовали на Enactus в National Cup по предпринимательству среди школьников, на Билайн «Живи на яркой стороне», и вот Астана Hub Battle 2022 и Астана Hub Battle 2023. На Solve for Tomorrow мы выиграли 450 тысяч тенге, на Билайн «Живи на яркой стороне» выиграли 1 миллион тенге, на Астана Hub Battle 2023 10 тысяч долларов, и на школьном конкурсе по предпринимательству мы выиграли 4 гранта в университет Нархоз. То есть на Solve for Tomorrow мы вошли в финал, на школьном турнире по предпринимательству заняли первое место, на Билайне заняли первое место, и вот в Астана Hub Battle 2023 прошли в финал и выиграли номинацию. Это в первую очередь, несомненно, опыт, то есть мы пока еще являемся школьниками, и быть на уровне уже с предпринимателями, которые имеют уже определенные выручки, имеют годовые обороты очень хорошие. То есть пока мы были там, мы познакомились с большим количеством людей, как с крупнейших компаний, таких как Яндекс, Blockchain, который нас спонсировал, так и просто с другими стартаперами. То есть и потом будем держать в дальнейшем с ними контакт. Мы сплотились с командой, я познакомился с тимбилдингом, с анализом рынка, как его проводить. Также я познакомился с большим количеством людей за период наших конкурсов. И прежде всего, я думаю, он дал мне мысль о том, что я буду делать в будущем. Крупную сумму денег для развития проекта, и когда они потребуются, мы в любой момент ими воспользуемся. В современности большинство молодежи очень неэффективно и глупо растрачивают свое время. Такие проекты, они прежде всего развивают живой ум, как бы твои социальные навыки, навыки выступления, ну и даже не выигрывая призов, можно очень многому научиться. Конечно, нельзя так нескромно сказать, что это вот именно мы повлияли на них полностью и максимально, но я думаю, мы внесли значительный вклад, показали им, что их работа каждодневная, рутинная, сложная работа, особенно работа с железом, которую нужно
решить очень много проблем, что для нас вроде бы все просто. Там, одел шлем, поставил камеру, написал программу и все. Ну, типа, все должно работать. А на самом деле за этим скрыт огромный труд. Они много месяцев над этим работали. Причем самое сложное, наверное, это работа с программным обеспечением. Я надеюсь, что когда они увидели, что их труд окупается, что действительно этим можно заработать на жизнь, либо просто продолжить свой проект, они также познакомились с интересными, я надеюсь, для них интересными школьниками, детьми, с которыми пообщались, также вдохновились либо сами, либо вдохновили их. Конкурс Solve for Tomorrow – это глобальная программа, в рамках которой молодые стартаперы по всему миру решают насущные проблемы с помощью креативных идей и современных технологий. В Казахстане конкурс ежегодно собирает сотни заявок от старшеклассников из разных городов. Каждый раз молодые изобретатели предлагают самые разнообразные идеи – борьба с отходами, инициативы по охране или улучшению экологии, а также социальные проекты. Организаторы конкурса дают возможность реализовать эти идеи в жизнь и сделать их по-настоящему нужными и полезными.